Как обещал, щетки Lynx снимаю. Поливаем водой. На сухую. На сухую. Никаких звуков. На мокрую. На мокрую. Никаких звуков. Отсчеток больше нет. Такого как отсчеток Lynx. Как-то так. Всем привет. Опять продолжение ролика. Уже в магазине. Снял я щетки. Вот, собственно, виновница торжества. Вот артикул этих данных щеток. Вот так? Да, вот, вот, ладно, вот так, артикул. Где артикуль? Да вот артикуль. LV530. Угу. Выглядят они. Выглядят они, собственно, вот так. Это зимний вариант щеток. Они в таком резиновом чехле. Специально, чтобы типа не обмерзали, не намерзали. Мы продавали такие же щетки, есть у фирмы Машума. На них нареканий совершенно никаких не было. Продавали мы их давно еще в сервисе, когда работали. Обратите внимание, работающая поверхность у них широкая. Очень широкая по сравнению с обычной щеткой. Но она где-то в 2 раза выше, так скажем, выше, чем обычная щетка. Да, и может быть из-за этого она издает такие звуки. Причем не только на моем автомобиле, и на приоре нашего товарища мы тоже, он взял точно такие же щетки себе, 2 комплекта, один я, один он, и еще на одну машину, но вот он, не знаю, заснимем видео или нет, у него тоже есть скрипт. Да, автомобиль новый, там новая даже машина, да, пробега нет. понятное дело, новое стекло. Ну и у нас новое стекло стоит. Да, и вот так себя они повели. Хочу сделать небольшую ремарку. Дело в том, что на моем автомобиле стоят щетки Lynx, обычные, не зимние, с обычной рабочей поверхностью. Вот для сравнения, ну, вот щетки да, с обычной поверхностью. С обычной поверхностью рабочей. Вот, вот у меня щетки Lynx на автомобиле 99 ведут себя великолепно. К ним придраться не могу, работают уже больше полгода. Хотя по-хорошему их уже, конечно, нужно менять. Да? Видно, как пишет любой из производителей, да. Ремарка по поводу щеток, то, что мы не рекомендуем. Мы не рекомендуем на Приору и на Ладу Гранту, потому что на другие машины мы их не продавали, в частности, не устанавливали. И даже если продавали, то люди нам ничего пока об этом не говорили. Но на этих автомобилях они будут скрипеть. Пока. Вот такие дела. Поэтому щетки Lynx мы не рекомендуем, именно зимний вариант. Пока, да. Может возможно, быть, в ближайшее время изменит, и мы сделаем ремарку по этому поводу. Всегда есть контакт, в принципе, они отвечают, когда им задаешь вопросы или если есть какая-то претензия. Посмотрим. В дальнейшем, если будет какой-то либо результат по поводу этих щеток, снимем ролик дополнительно. Все, всем пока. Живите долго.